Что ты сейчас... Кто тебя за мной отправил? Если я скажу, она убьет меня. А если не скажешь, убью я. Она приказала тебе убивать ловцов жемчуга. Никаких ловцов я не убивал, но рад, что они сдохли. Думаешь, защищаешь своих покровителей? Нет. Кем бы ни была жертва, она готова пожертвовать собой. Люди думают, я размяк и не убиваю монстров. Не скажешь ее имя, докажу, что они не правы. Это была